Такой маленький Вась-Вась, Вась-Вась-Вась. Вась-Вась-Вась-Вась-Вась-Вась-Вась. Здесь они дерутся, этот спит. Девочка, ать, куда ты такой вообще? Ать, что это такое? Ты что там, с кем ты там дерешься? Ать, ой, какой. Ты смотри, какой кузнечик. Что ты какой, ой, ты такой вообще, вот так пупутик такой. Ой, что такое, смотри. О, ты какой вообще дракошка, прям хвост напустил. Прям хвост напустил. Вот. Что это? Что это? Хоть. Поймал. Хотите, поймал. Все, вы уже знаете, что такая игрушка, да? Вот я какую самодельную игрушку сделала, то, что вы любите. Все блестящее, шуршащее. И со всякими хвостиками. Давай, учись прыгать. Вы же высоко прыгаете. В метр с лишним высоко прыгаете. Особенно на диванчике вообще. Когда не страшно, что можно упасть не так. Хоть поймал, да? Кусь-кусик такой. Давай-ка я слезу с диванчика. И мы вот так запишем. Ну-ка. Ну-ка, покажись. Ой, ты какой-то вообще. Ну-ка. Ну-ка, покажи глазки. Давай, смотри сюда. Ой. Ой. А ну-ка, давай. Я твои глазки посмотрю. Ходи, ты не стесняйся. Ай. Ты уже массажики любишь. Ты у тебя красивые глазки будут. Ты хоть понимаешь это вообще? Ну-ка. Ну-ка, подожди. Хоть. Покажи глазки. Ой, ты какой. На тебе, на. Да, ну-ка, подожди. Хоть. Покажи, открой глазки. Ну, давай. В одном глазу, вот левом, скорее всего, может быть, да, вот здесь вот чисто голубой, а вот здесь вот пятнышко будет. Один глаз будет с пятнышком, вам видно, зеленый пигмент набирает оборот. Ты крокодилка какой, а? Вот. А здесь чисто голубой. Будет очень красиво. И, конечно, они до 5 месяцев меняются, глазки. Ну, до 4 в основном даже определяются, а потом меняются. А это мама тебе чистит, да? Ну, давай мы посмотрим, кто это у нас. Ты девчонка, такая красивая девчонка. Что ты маму еще кусаешь? Ты смотри на нее, а? Это вот это, наверное, была эта помпушка такая, которая такая вся везде ей надо. Это вот эта девочка была. Это хвостюнка такая, вот такая вообще хвостюнка. Вот такая вообще милая девочка. Ать, скажи, меня не надо трогать, скажи, я вам всем сейчас как задам. Я скажу, что самостоятельно, я уже столько всего могу. Хоти. Давай, идем-ка сюда. А ну-ка. Ходи ты такого вообще. Хотите пути-то. Хотите пути-то. Все напали, скажи, на тебя, да? А ты мордашка такая вообще. А ты какая красивая. Это мамина лапки. Сейчас вам здесь стричь нельзя пока до 4 месяцев минимум. Да, София, вот она. София, смотри сюда. На. Кс-кс. Держи. И она так не покажет. Я хочу показать вам. За холку это нормально брать? Вот глаз. Ну-ка, давай смотри. Да пусися такая. Давай раскрывай глаза. Какая красивая. Ой, вот такой пигмент будет в глазу. Или больше, или меньше, или наполовину. А один глаз голубой. То есть у той девчонки еще лучше будет. Потому что полностью один будет голубой, а в другом будет вообще очень интересно. У меня вот сколько разных пигментов, они у всех все по-разному. Да, Масюся? Ай, ты Масюська такая вообще, эта девочка. Дай-ка я тебе вот так сделаю. А то не видно. А ты мамина сиська такая. А ты мамина, я их воспитываю, чтобы они были игривыми, постоянно тактильными. И приходили, их и мурчали, и были добрыми. А сюсики прям радовали. Девочки просто, они немножечко обособленные были. Как же так сказать? А ты мамина, ну она уже босая, что ты ее облизываешь? Ася Маська такая. Немножко сами по себе могут быть, да? Коты, они прям, требовательные. Их, не дай бог, не приласкаешь там. Хотя и кошки, но все же. Вот они. Ты кошки, красавицы.
Белка и София. И вот она еще одна растет, такая же. Такая же Масюся, у нее вот на голове пятна, они сходят. Я хочу показать, да, вот это пятнышко, потому что у нее были здесь отчетливо рожки черные. Сейчас я вижу, с каждым месяцем они становятся неотчетливые, и они сходят. Да, Масюся, моя девочка, красавица.